честно скажу, мало. Ливер, сало. Стали Ханкишиев о вкусной и здоровой пище. В субботу в 8:00 на РЕН-ТВ. Секрет шамаханской царицы. Главный кулинар страны поделится рецептом необычных голубцов. Стали Ханкишиев о вкусной и здоровой пище. В субботу в 8:00 на РЕН-ТВ. Летом природа сама подсказывает нам, какие блюда готовить. Если есть земля, вода и солнце, то много зелени будет обязательно. Что-то можно посадить в огороде, а что-то растет и само по себе, в диком виде. И как хорошо, что дома есть сыр, масло и немного муки. Значит, сегодня можно приготовить одно из самых любимых азербайджанских блюд – кутабы. Замесите самое простое тесто, как на пельмени, или, правильнее сказать, как на лаваш. Воды берите примерно в 2 раза меньше по весу, чем тесто. Никаких яиц, никакого кефира, ничего не нужно. Щепотка соли и хорошо вымесить, а потом обязательно убрать в целлофановый пакет и дать полежать, чтобы тесто стало мягким, пластичным, податливым. Некоторые готовят кутабы вовсе без лука, а я предпочитаю готовить с луком. Можно взять обычный репчатый лук, а можно взять лук-порей. Только с луком-порей надо обходиться осторожно. Вот здесь, на переходе от зеленого к белому, внутри стебля может оказаться земля. В этом нет ничего страшного. Помыли, да и все, нарезайте. Но если стебель чистый, нарезайте прямо так. И зеленую часть, и белую. Знаете, мне кажется, что лук-порей несколько недооцененный ингредиент на наших кухнях. Ведь он очень вкусен в запеченном виде. А если его спассеровать на растительном масле, аккуратно, не торопясь поджарить, то он получается очень нежным, очень сочным и очень вкусным. Только зеленая и белая части у лука-порея – это, можно сказать, разные продукты. У них довольно разный вкус. А что здесь удивительного? Ведь и репчатый лук бывает прорастает, и зеленый лук имеет совершенно другой вкус, нежели сама головка. Но здорово, что и белая, и зеленая часть лука-порея после пассеровки приобретают примерно одинаковые свойства. Поэтому их можно пассеровать вместе. Можно сделать это на обычной сковороде, а можно взять азербайджанский садж – вогнутая сковородка. Впрочем, все зависит от метода ее использования. Можно использовать как обычную сковороду, на которую не грех положить добрую ложку топленого масла. А можно использовать выпуклой стороной вверх. Но об этом мы поговорим позднее. А сейчас засыпаем масло луком. Пусть огонь под сковородой будет небольшой. Торопиться не надо. Тем более, что нам еще предстоит порезать остальную зелень. Например, там, где лук-порей, там его брат, молодой чеснок. Обращаемся с ним точно так же, как с луком-пореем. Только белую нижнюю часть чеснока я предпочитаю порезать помельче, ведь она очень ароматная, обладает очень ярким вкусом. Поэтому пусть другая зелень окружает каждую крошку белой части чеснока. А зеленая часть помягче. Ее можно порезать обычными шайбочками, кольцами. А белую часть четвертинками, как и было задумано. Лук уже прогрелся, начал пассероваться, но чеснок и следует опускать после лука. Из-за высокого содержания сахаров чеснок на пустой сковороде потемнеет моментально, а в компании с луком он только размягчится и передаст свой аромат окружающим продуктам. Чтобы чеснок и лук размягчились, надо накрыть их крышкой.
пускай пар выделяется, в этом пару они скорее приготовятся. Шпинат почти что не имеет собственного вкуса и запаха, но он придает блюду объем, и в нем очень много клетчатки. А остальная эта зелень вся очень яркая, что по аромату, что по вкусу. Поэтому какой-то заполнитель, смягчитель этого вкуса и аромата в кутабах абсолютно необходим. Нейтральный шпинат подходит для этого лучше всего. Вот у щавеля, или, как правильно говорить по-русски, у щавеля, задача совершенно понятная. Он должен придать аппетитную кислинку. Вот я не знаю, использует ли кто-то в Азербайджане для кутабов черемшу. Но как по мне, так листовая черемша замечательно укладывается в кутабы. Да, черемша тоже обладает чесночным запахом и вкусом, но этот аромат и этот вкус особый. В нем содержится еще что-то буквально волшебное, то, что очень трудно описать словами. Но нельзя забывать о луке и чесноке, которые томятся под крышкой. Иногда их следует перемешать. Посмотрите, какими они стали. Очень аппетитными. В Азербайджане в основном различают два вида мяты. Мята обычная и мята перечная. По-азербайджански говорят ярпыс и нане. Выберите вот такую, с длинными продолговатыми листиками. Она подходит для кутабов лучше всего. У этой мяты аромат очень сильный, поэтому всего лишь навсего пригоршни листиков будет вполне достаточно. Ну а дальше все понятно. Укроп, зеленый лук, петрушка, кинза, базилик. Все, что выросло на огороде. Всего добавляйте, как рука положит. Но вот не забудьте посолить зелень. Необходимо, чтобы эта соленая зелень вызывала яркое слюноотделение. Уж простите меня за физиологию. Черный перец тоже отлично разжигает аппетит. Не забудьте. Ну а поскольку в садже пассируется лук, нельзя забыть о куркуме. Немного куркумы. Пусть лук и чеснок станут еще прекраснее. Настала пора соединять с зеленью сытные, аппетитные, очень вкусно пахнущие лук и чеснок. Давайте перемешаем их с зеленью, да так, чтобы каждый листик зелени оказался покрытым очень ароматным маслом. Знаете, я бы это все просто ложкой съел. Это уже очень вкусно. Но там, где зелень, на азербайджанском столе обязательно будет сыр. Мягкий, рассольный. Чем-то похож на сулгуни, чем-то похож на брынзу. Но в Азербайджане очень много сортов сыра, о которых мне еще предстоит вам рассказать. Сыр и зелень, как правило, употребляют вместе с лавашом. Азербайджанский лаваш, как его еще называют юха, чаще выпекают на садже, выпуклой сковороде. Да-да, той самой сковороде, где только что пассеровали зелень. Протерли, промыли, перевернули и получили сковородку, поверхность которой прогревается абсолютно равномерно. Плоская сковорода, хотите вы того или нет, сильнее нагреется именно в центре. А выпуклая сковорода, где центр приподнят над пламенем, прогревается равномерно. В этом и состоит весь физический смысл саджа. Тесто надо разделить на равные кусочки и сформировать шарики, будущие сочни.
Я уже много раз показывал, как это делать. Мы жарили чебуреки. Мы пекли другое крымско-татарское блюдо, которое называется янтык. Если вы пропустили замечательные рецепты ближайших родственников азербайджанского кутаба, чебуреков и янтыка, то вам один путь – в мои социальные сети. Конечно, лучше всего не пропускать наши эфиры на телеканале РЕН-ТВ. Утром, рано, но зато самая интересная кулинарная программа. А где вам еще покажут, как испечь дома настоящий лаваш? Увы, то, что продают на рынках и в магазине, зачастую не выдерживает никакой критики. А дома, когда выпекаешь лаваш, то есть только одна сложность – правильно подобрать нагрев под саджем. Необходимо, чтобы лаваш не высыхал, а слегка румянился и оставался при этом мягким. Если какой-то листик лаваша пересохнет, ничего страшного. С ним идеально поесть очень горячий и ароматный хаш. Его можно добавить в любой суп. Покрошили и съели. Но сейчас, раз у нас начал получаться отличный лаваш, самое время украсить этот самый лаваш зеленью. Да-да, кутабы так и появились на свет. Понимаете, люди где-то, находясь вдалеке от своих домов, с караванами во время торговых путешествий или с отарами овец на пастбищах, пекли для себя простейший хлеб – лаваш. А здесь вокруг растет зелень. Ну так а почему бы в лаваш не добавить эту самую зелень? Это уже позднее стали добавлять помимо зелени еще и сыр. Ну а что, раз есть овцы, значит будет и сыр. Стали добавлять мясо. Ну а что, раз есть овцы, значит мясо тоже есть. Порубил мелко-мелко вместе с лучком и добавил внутрь кутаба. Да, в Азербайджане готовят кутабы в том числе и мясные. А 12 лет назад, готовясь к презентации моей книги «Казан, баран и Дастархан», я решил приготовить фарш для кутабов из орехов, алычи и жареного лука. Ну, по-азербайджански такой фарш называется ляванги. Обычно таким фаршем начиняют кур, рыбу и запекают в тандыре. И вот я подумал, как же так? Азербайджанцы такой кулинарно одаренный народ, и до сих пор никто не догадался начинить кутабы ляванги? Сделал, и это всем очень понравилось. Знаете, как я рад, что теперь это блюдо, фактически новый вид кутабов, распространилось по Азербайджану. В очень многих кафе, ресторанах готовят. Я этому только рад. В конце концов, я тоже часть азербайджанского народа. И народные блюда так и появляются в результате замены, когда чего-то не хватает, либо наоборот, когда остался лишний фарш после начинки кур. Сыр, кутабы с сыром и зеленью – это просто отдельное удовольствие. Поэтому я решил приготовить часть кутабов только с зеленью, а часть кутабов и с зеленью, и с сыром. Пусть ребята из съемочной группы оценят и то, и другое. Потому что оба вида кутабов очень вкусны. И вообще, есть ли способ лучше рассказать о себе и о народе, которому ты принадлежишь, иначе как за столом, приготовив любимые национальные блюда и поделившись этими рецептами с сотнями тысяч людей? О хорошем друге часто говорят: я с ним пуд соли съел. А кто поест моих кутабов, съест вместе со мной 50 или 60 грамм хорошего топленого масла, с которыми вместе кутабы получаются очень нежными, очень вкусными. А если попадется вам где-то на рынке сумах, сушеная ягода, которая растет на Кавказе, в Крыму, посыпьте сумахом кутабы. Это очень вкусно. Кутабы – отличная закуска в ожидании большого обеда. Сегодня вас еще ждет замечательная шурпа с запеченным петухом.
Но если бы я готовил кутабы только для себя, я бы поел их с обычным кефиром, либо катыком, мацони. Этого достаточно для очень вкусного ужина. Готовить вкусно очень просто. Внимание! Лайфхак. Ливерные пирожки по самому точному рецепту с многолетней историей. Прошло 50 лет, а честность никуда не делась. Вам понадобится сало, печень, лук и тесто. Пора лепить пирожки. Получится очень красиво. Точите ножи. Стали Ханкишиев о вкусной и здоровой пище. В субботу в 8:00 на РЕН-ТВ. Дорогие друзья, много лет я веду телевизионные кулинарные программы, веду блоги в интернете. Но главный труд моей жизни – это книги. Многие мои книги являлись лидерами продаж в России, но некоторые получили признание и на международном уровне. Например, вот эта книга, которая так и называется «Казан. Кулинарный самоучитель», получила первое место не в какой-то из номинаций, а просто гран-при на конкурсе кулинарных книг в Пекине. Это самое большое мое достижение. Это все равно, что «Оскар» в кино. Я хочу рассказать вам о том, какая это книга. Послушайте, пожалуйста, внимательно, и вы не пожалеете. Эту книгу я писал уже как вполне зрелый автор кулинарных книг. Это была 5-я по счету моя книга. Здесь я использовал, может быть, самую лучшую фототехнику. И все фотографии, разумеется, принадлежат мне, потому что я не доверяю никому делать детей и делать фотографии еды. Например, вот эта фотография. Видите, как из казана продукты все взлетели. В этой книге подробно рассказывается не просто о приготовлении блюд в казане, а о том, при какой температуре следует что-то готовить, при какой форме пламени. Посмотрите, видите как? Здесь мы придумали специальные значки, пиктограммы, которые обозначают тот либо иной нагрев под казаном. Не обязательно готовить на костре, можно готовить и на газовой плите. Я рассказываю, как можно использовать газовую плиту, чтобы получить результат очень похожий на то, что мы получаем, готовя на костре, на живом огне. Но, разумеется, на живом огне не всегда можно готовить, поэтому и газовой плите уделено достаточно внимания. Я очень много сил потратил на фотографии для этой книги, но еще больше сил я потратил на тексты для этой книги. Я описал каждый рецепт максимально подробно. И сейчас я хочу показать, как устроена эта книга. По этой книге может готовить даже тот человек, который не понимает по-русски. Не умеешь читать? Ничего страшного. Посмотрите, здесь несколько строк. Как музыкальные ноты записывают на строках, точно так же я записал рецепты. Самая верхняя строка рассказывает о том, какие продукты, какие специи сейчас пойдут в дело. Вот, например, луковица, соль, перец, морковка, помидоры. Следующая строка, очень важная. Здесь показаны сила пламени, его форма, насколько интенсивно должно кипеть в казане, какая температура, и сколько минут должен продолжаться тот или иной процесс. Все это я измерял, все это я записывал. И поверьте, вот эти цифры помогут вам приготовить практически так же, как у меня. Самое главное – купить нормальные продукты и не полениться. Следующая строчка – это как бы смс-ка. Вот если бы какой-нибудь из моих племянников или сыновей сказал: папа, как приготовить это блюдо? И я бы ему писал сообщение через WhatsApp, по СМС: делай то, делай то, делай это. Видите, по 2 строчки, по 3 строчки, очень кратко. Дальше фотография этого этапа, фотография следующего этапа, следующего и так далее. А вот здесь внизу для тех, кто любит и умеет читать, подробное объяснение, почему надо делать именно так и как именно надо делать. Здесь строчек уже побольше. И в конце концов, самая нижняя строка рассказывает не о том, что происходит в казане, когда мы смотрим на него сверху.
но о том, что происходит под казаном. Какой огонь, какая сила пламени, сколько дров. Понимаете? Ведь как бывает, раздашь одни и те же продукты 3 разным поварам, дашь точный рецепт, а на выходе 3 разных блюда. Почему? Да потому что каждый из них по-своему регулирует огонь. Каждый из них по-разному понимает, что такое пожарить, сколько минут это должно продолжаться, что такое потушить. По этой книге, если готовить, то никаких разночтений возникнуть не должно. На выходе вы получите то же самое блюдо, что готовлю я. Вот, например, моя любимая думляма. Здесь множество блюд в казане, здесь очень много теоретических работ, очень важных работ. Если вы хотите на самом деле научиться готовить и понять, почему готовить надо именно так, а не по-другому, то вам следует прочитать эту книгу. Книга, как видите, очень большая, она весит 2,5, не то 3 килограмма. Это, кстати говоря, шафран, макрофото. Напечатана на очень дорогой бумаге, напечатана она была за границей, и я не знаю, если эти книги сейчас снова напечатать вот с таким же качеством, сколько они будут стоить. Книги вот такого уровня. Страшно представить себе. Кстати говоря, о том, как должен быть устроен стационарный казан. Это очень важно. Как должен быть устроен переносной очаг. Как можно настроить для приготовления вообще в чистом поле. Есть казан, есть какое-нибудь топливо. Все, будете готовить, будете сыты. Блюда и очень простые, блюда и чуть посложнее. 3 главы. Первая, так сказать, вообще для учеников. Вторая для специалистов. И третья для профессоров. Кого я называю профессорами? Ну, не себя, конечно. А тех людей, которые способны фантазировать. Тех людей, которые способны сочинять новые блюда. Я рассказываю о том, как сочиняются новые блюда. Я рассказываю о том, какое будущее ждет приготовление еды в казане. Казан не инструмент прошлого. Казан – это инструмент настоящего, и казан – это инструмент для счастливого будущего. Все мои книги, включая эту, можно приобрести на моем сайте stalich.ru. Цены пока что мы не сильно меняем, хотя обстоятельства, возможно, заставят это сделать в ближайшем будущем. Но если поторопитесь, успеете получить книгу не просто так, можете даже с автографом, в качестве подарка для ваших близких, родных, друзей. Ну и почему бы не побаловать себя любимого. stalich.ru. Доставка в любой город России, во многие страны ближнего зарубежья, СНГ и в любую точку планеты, куда доходит почта из ближнего Подмосковья, откуда я, Сталих Антишеев, шлю вам горячий привет. Спасибо за внимание.